Песен. Давай. Птица какая-то умная очень. Ну, у них уровень интеллекта 3-4-летнего ребенка. Супер вообще. Запоминают до 700-800 слов. Если с ним заниматься касательно речи, он с вами будет беседовать как 3-4-летний ребенок. То есть, ну, вы его будете понимать, а чужие люди не все фразы будут понимать. Потому что у него общение как бы 3-летний. Он там есть фразы, которые он выговаривает четко, а есть, когда он начинает баловаться, то понять его только я могу.